Просто не могу понять, вот, ну, а как же так получается, что все-таки Россия на четвертом году СВО никак не может ничего сделать Украине в этом плане? Мы боремся против всего Запада. Против всего Запада, что ж, ж, ты хочешь? Против всего Запада. Их накачивают, Украину накачивают. Конечно, Украину накачивают, как во Вторую мировую войну, Великую Отечественную войну, точно так же все. Сколько там, 50-45 стран против нас воевало. Вот, и так и сейчас тоже самое. Сколько, сколько... Э... Во, втор... во Вторую мировую войну, сколько стран против вас воевало? Практически... Ну, практически вся Западная Европа, вся Западная Европа воевала. Вот, уж Япония там тоже, значит, с этим... Подождите, там, подождите, стоп. Я своими... правильно понимаю, что во Второй мировой войне 50 стран воевало против Советского Союза, да? Ну, ну, ну что ж ты меня за язык-то ловишь? Ну, ну, давай посчитаем, сколько их воевало. Не, ну, ну просто 50, я реально... Скажем, что... Я смотрю, что мощнейшие ну, страны мира, Великобритания, США, они были наоборот за вас и за нас, как бы, да? Не надо, торопи... не, не надо торопиться с этими... Вам сколько лет? Я 81-го года рождения, а вы? 81-го, ну я 61-го, 20 Ца. лет, у нас с вами разница. 81, ну, в принципе, 90... Э, так, а когда там Лат -э, Латвия у нас ушла-то из Советского Союза? И Литва. Это в 90-м? Литва, да, в 99-м? В 89 -м, 89 м начали, да. Да, я помню, я помню эту историю, этот Горбачев там просто это дело. Хотя, в принципе, никто вас особо не удерживал. Я к чему веду? История, наверное, по-разному нам преподавали. Э, ну, а, э, США, США и Великобритания да, вместе с СССР были. Надо понимать, надо понимать, что Великобритания, когда за Польшу объявила войну Германии, Германия почти что Великобританию сожрала. Они поставили волчьи стаи подводных лодок, а Великобритания зависит от внешних поставок и практически прекратили эти поставки в эту страну. Они же до сих пор даже на некоторых местах, на некоторых улицах не восстанавливают эти металлические. Стоп, стоп, стоп. что-то что-то не то да. говорить и еще реально Вторая мировая война. Союзники да. Советского Союза были Великобритания и США. Да, были. Ну, британская по сути империя, да, была там огромнейшая держава. США огромнейшая держава. что ж вы плачете, что все а против вас? А как, а как британцы, а как британцы помогали Советскому Союзу? В смысле, они воевали против флот и на всех на всех фронтах тоже британцы были. Из Германии а кто Из фронта. был? Фронта. В основном британцы, и американцы стали воевать с немцами в 1944 году или это Стоп, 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 стоп. Нет, давайте так британцы с немцами начали воевать да. еще в 1939, когда Советский Союз был, когда Советский Союз еще был союзником немцев, да?